Добрый день всем. Итак, вот мы катаемся, свернули тут с дороги на полуостров, на котором вчера стоял дом на колесах. Вот такое шикарное место для кемпинга. У меня уже руки чешутся сюда приехать с палаточкой. Было бы классно, если бы еще можно было удочку тут закинуть без каких-то измен, что тебя оштрафуют. Тут явно жгли, дров полно. И супер место для отдыха и для рыбалки. С детьми тут пожить в теплое время, покупаться. Вообще хорошо. Порыбачить тут. Дикое место, правда, какой-то мусор валяется. Наверное, надо забрать с собой, чтобы место было чище. Вот, нехорошие люди покидали мусор. Кресло развалившееся какое-то. Хорошее место, мне нравится.